Всем привет, меня зовут Дмитрий, компания Талькорус, город Петрозаводск. Мы производим печи камины для дома, а также печи для русской бани. У нас часто спрашивают, можно ли топить ваши камины и банные печи пеллетами. Отвечаем, да, можно. Я лично топлю в смешанном режиме. Как это делается? Сначала я топлю дровами. Одна закладка прогорела, образовались угли. Беру 2 полежки и 3 брикета. Вот как в данном случае. Вот вы видите, брикеты довольно-таки хорошо горят. Всем спасибо, всего доброго, до свидания.